Как только подъезжаем к Мончегорску в юго. Да. Юга, аж дороги не видно. Ну, дорогу-то видно. Бывает похуже. Ну, бывает, да, похуже, но сегодня тоже ничего так. Через 450 метров поверните налево. Вот таким должен быть Новый год. Снежным. Снег, да, вообще. Поверните Поворот не налево. пропусти руку. Постараюсь. Это большая какая-то машина едет. Да, не, я его не буду ждать. Это не машина? Перед Трактор? носом поверну. Трактор, оказывается. Продолжайте движение 4 километра 600 метров. Ничего себе. Здесь тоже пургели. Там метет. Метет. Завтра 31 декабря. Новый год, товарищи. С Новым годом! Ай, что так болтает-то? Нифига себе дорога такая. Камера не передает.